Всем привет, зрители моего канала, и сегодня мы играем в игру Злобный учитель или Страшный учитель, кому как нравится. Так, выпал какой-то ништячок. Ладно, возьмем. Так, ну и давайте непосредственно перейдем уже в игру и поиграем. Так, на чаптер 1, и что у нас тут мы... лежак. Ну, да, давайте лежак. Так, хорошо, загрузочка. Так. Тишина. Ну ладно, по заданию нам надо найти ножовку, то бишь пилу. И сейчас покажу, перепили там лежак, но бассейном. Сейчас, собственно, мы этим и займемся. Так, где-то тут должна быть пила, да, вот она. Ну и пойдемте к бассейну. Бассейн, по-моему, где-то в той стороне. Так, да. Нет? Так, вот и бассейн, вот лежаки, и пилить надо вот именно этот лежак. Так, ну и все, валим. Валим отсюда куда-нибудь подальше. Так, ну и закроем за собой ворота. Ну и все, и ждем, пока она попадется. Да, долго-долго. Так, ну и давайте, наверное, еще какой-нибудь уровень выполним. Так, ну и вот, давайте еще одно задание по этому заданию. Мы сейчас идем опять в какую-то кладовку, там возьмем горючее то ли топливо, то ли дорожек, что-то типа такого, не знаю. Так, где он тут? Ага, вот он. Пускай будет бензин. И теперь нам надо непосредственно, выйти к камину. Сейчас все покажу. Так, идем к камину. Так. Так, но прежде чем нам все это выполнять, нам надо потушить огонь в камине. И сейчас мы зайдем на кухню, возьмем воду. Так, отлично, и вернемся обратно. Оп, затушили. Теперь бензинчику. И, в принципе, все. Давайте сваливать. Так, сюда. И на выход. Бежим, бежим. Так. Не успел. Ну, я думаю, на этом закончим. Всем пока. До новых встреч в следующих видео. Пока-пока.